Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на prostor.bz. Мальчик тот, который пальчик, очень-очень больно. Оказывается, у меня сломан 2 пальца. И сломано в самом неудачном месте. Меня потащили к врачу. Все-таки сломано на сгибе прямо. И перелом такой, что, возможно, надо будет операцию делать. Больно. Вон. Снегопад. Было предупреждение. Вот это вот вид на 5-ю авеню. Там много снега. После 2:30, спасибо, после 14:30 нельзя будет ездить в городе никаким машинам, кроме аварийных каких-то служб. Потом метро закрыто, автобусы тоже закрыты. Короче, ничего не ездит. Магазины, большая часть тоже закрыты. У нас снега вообще не было, а то вон какой снегопад. С пальцем произошло на ровном месте, как всегда бывает. Больно, очень больно. Но, правда, на работу хожу. Смотрите, какая у меня красота, дом растет. Я дома. Люди с зонтиками идут внизу. Привет, Казань. И России привет. На iPhone приходило несколько сообщений о чрезвычайном положении, которое введено было на этом побережье. Скажем так, квартиру в таком районе, как я живу, такую квартиру, как я, стоит снять от 3,5 до, наверное, 6 тысяч в месяц. По России я периодически скучаю. Завтра, как мне кажется, снега уже не будет. Завтра будет плюсовая уже погода, и потом будет погода улучшаться. Да, работаю. То, что в Москве или в России обычный снегопад, обычный снежок, здесь это как чрезвычайное положение. I'm in Manhattan. Да, это Нью-Йорк. Живется нормально. Почему не на работе? Потому что суббота. Face не, у меня сейчас weekend look, и у меня было много слез из-за больной ноги, поэтому не хочу. Улица там 5-я авеню, это 35-я. Сколько зарабатывает, секрет. Квартиру показывать не буду. Да, я в доме, я дома сижу. Я не хочу туда выходить, тем более своей больной ногой. У меня теперь сапог новый, поэтому лучше не рисковать. Время сейчас около 2 часов, почти 2. Как я отметила 30-летие, у меня, к сожалению, на 30-летие, считайте, не отмечала, потому что у меня там небольшая трагедия произошла, как раз накануне этого примерно, и не отмечала. Пальчик плохо. 2 пальца сломаны. Уже в начале перископа говорила, в начале трансляции, что по грин-карте я попала, что меня все-таки потащили к врачу. Сказали, что пока... Точнее, у меня просто коллега вместе со мной пошла.
Сказала, что пока она не узнает результаты, мы оттуда не уйдем. Мне сказали, что у меня перелом на стыке, где палец сгибается. Еще так палец, так как бы кости встали, что, скорее всего, операцию придется делать. Времени примерно 2 часа. Сломал на ровном месте. Когда домой? Вы меня спрашиваете, я вообще дома. Или в Москву, в Россию, я здесь живу. Поздно у вас. Палец на ноге, да. Да, причем я на работу хожу, смотрите, там даже автобус ездит, туристический. На работу хожу, и на работе, когда никто не видит, я прыгаю, потому что на палец больно наступать. Привет, Питер, спасибо. Нравится ли мне здесь? Да. Только сейчас холодно. У меня сегодня такой лук. Градусов сейчас где-то минус 10. Только что себя показывал. Вот. Это Нью-Йорк. Спасибо. Айфон не уроню. Хотя уроню, ничего страшного. Там столько снега, что ничего с ним не случится. Причем тут у большинства машин нет зимней резины, потому что здесь снег в принципе не предусмотрен такой. Как я могу из дома показать другие места? Могу показать вот только такой вид. Туда. В Нью-Йорк переехала по грин-карте и сюда. Из Москвы изначально. Минус 28. Холодно. Сейчас, пока видите, классно. Вот еще могу показать вид. Как можно ехать? Можно ехать по учебе, можно ехать по работе, можно ехать замуж выйти, жениться. Этаж 8. Я не на балконе, я на окне сижу. Привет, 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 привет. Не, внутри показывать не буду. Минской, России, всем привет. Времени почти 2 часа. Не. Я живу на Манхэттене, это Манхэттен. Ну вот, извините, это Empire State Building, я на Манхэттене. Парашки периодически скучаем. Где-то на Москве. И Уралом. Ой, так много всех. В Нью-Йорке живу. Себя уже показывала. Смотрите, какие там, наверное, не видно, там вот машинка внизу стоит. Маленькая-маленькая. А ковш больше машин. Такие они смешные. В каком городе жила? Сейчас в Нью-Йорке. А до этого у нас, ну, в смысле, в России, в Москве жила. Нет, я не на работе, я дома. Сегодня суббота. Что еще раз показать? Снег, да. Но я не думаю, что сейчас имеет... Сейчас, подождите, покажу. Сейчас эти машинки. Вот они. Там лучше, чем в России, чем-то лучше, чем-то хуже. Себя не буду показать. К Питеру. Сейчас не имеет смысла убирать, потому что снега падает столько же, сколько убирают. Вот 37 машин в снегу стоят. 31 год мне. Привет всем из всех городов. Хотите работать? Работайте. Первый раз сегодня такой снег выпал. Я не знаю, выпадет вообще еще в этом году или нет. За всю зиму. Что с пальцем делала? Я отдельно запишу трансляцию по поводу пальца, по поводу медицинских вообще услуг, стоимости и так далее. Вот, может быть, даже сегодня.
сколько, ну, или завтра. Сколько здесь живу? Я живу здесь, в апреле будет 4 года. Могу еще раз показать. Вот моя нога. Работаю в сфере, которая чаще всего в Нью-Йорке встречается. Минус 30 в Питере не может быть, как у вас холодно. Минимум стоимость аренды квартиры 2500 в Нью-Йорке, на Манхэттене. Ногу, пальцы сломала. Ладно, все, я отключаюсь, действительно, у меня что-то рука уже начала мерзнуть, потом подключусь позже.